Нет, сообщение пришло, что открыто. Да. Сейчас все нормально, видишь? Может все сейчас. Не сразу, видишь? Не знаю, давай выйдем через. Можно мне вилкой? Маленький? Да. Ну смотри сам. Ау. Угу. Что? Хорошо. Чай? Посмотри. Вкусно. Вкусно? Да. Мне кажется, Алана тебе это тоже прикольно. Мне еще. Сама подруг. Так, Давай ешь, Амир, потом поиграешь. хорошо. Саха, попробуй, снять добавлю. Они доказано улучшают когнитивные функции нашего мозга. Например, грецкий орех – это очень хороший источник цинка, калия, магния, железа и фосфора. Бразильский орех. Он, с одной стороны, очень жирный, что, в принципе, неплохо, так как это растительные жиры. Но помимо этого, он является и очень богатым источником селена, крайне важный элемент для нашего мозга. Тыквенные семечки содержат огромное количество цинка, витамины А и В, различные кислоты. И этот коктейль способствует снижению общей утомляемости, а также улучшает наше настроение. А какие орехи лучше всего использовать? Те, кто смотрят все мои ролики, наверное, слышали то, что я считаю лучшим орехом грецкий орех. По сумме факторов он самый полезный. Но я не настаиваю, что нужно есть только грецкий орех, а какие другие. Пожалуйста. Потом видишь, съедали. Ну, по-горячему поешь, да? Трико возьми. Футболку еще запасную возьми. Угу. Мам, делать спин? А? Я делал, это рулетка. Да. Алина, яичница жарится твоя. А вы? Ой. Куда выше? Уже ем. Нет, слушай.
два шли. Алина!